И всем привет! И сегодня мы поиграем в Salt Knight. Кстати, я в него играл. И вообще играл, и вот начал новый аккаунт, но я на нем уже поиграл. Вроде бы деньков 5. Уже открыл... как же его зовут? Это из Dead Cells. Кстати, у меня Dead Cells есть. Могу тоже записывать. Вспомнил про Dead Cells, когда увидел этого безымянного, или как там его зовут, короче, я не помню. Опа! Кстати, на! Нравится мне этот чел, и его способность офигенная. На! Как фигак. На! Пошел вон. Всех можно мочить только его способностью. Просто вот так вот подбегаешь. На! На! Просто отпинали неудачников. О! Оружейник. 15 монет. Мне как раз хватает. Магальчик. Офигевший вообще ненавижу. О! Троих сразу, офигеть. Ах ты поплатишься за это. На! Сразу 3 брони мне отнял. Урод. На, тоже. Куда полез? Ты тоже. Ты чё, крепкий? На! Просто уничтожил. Не, ну это прям имба, мне кажется, с такой способностью его. Да мне не нужен оно. Это зелье ваше. Маны, или как оно называется? Это же маны? Я не прочитал, я никогда не читаю в таких играх, что почти никогда не читаю. На! Это плохо. На! О, нет. На! Это прям плохо. Так. Подлетаешь. На! Пинком еще бы не успел. Так, сундук. Это классно, это важно. Палка. А у сковороды 8, но она тратит 1. Но палка лучше, мне кажется, потому что она вообще не тратит. И вообще не нужно оружие, я просто могу пинать всех просто. Вообще, как просто, да. Ну, что... Иммунитет к токсичным газам и замедление Блять. И замедление увеличение урона от яда врага. Так себе. Сократите время восстановления навыка. Это классно, это прям офигенно. Вот это самое важное для меня пока что. Ну-ка. Все, это имба. Типа, ну да, в натуре. 12. Ну-ка. Бля, спасибо. Вот это да. О боже. Так это ж это. О божество. О. Ребята, это капец. Сейчас. На! Эй, я ж кританул. В смысле? Вот. Вообще не кританул, ну ладно. Супер, просто 19-16 монет всрал. Ни во что. Ну-ка, что? Бля, даже из этого выпал, из обычного ящичка выпал крутой какой-то дробовик. На! О, нифига он рубит. На! А, он тупо в упор, да? Ну ладно. На! Просто на! На! Еман он крутой, кстати. Тупо в упор всех уничтожает прям с одного удара. Ладно, пришло время палки. И ноги! Бум! Ау! Ах ты ж урод! На! Косы, как же мне нравится всех пинать. Ах ты ж какашка мелкая. На! Я забыл, что он что он ближнебойный. Хотел сказать, я забыл, что он дальнебойный. На! Палка тоже рубит чуть-чуть. Ну, палка халявная, конечно, это прикольно. 7 единиц урона за бесплатно. Это, конечно, да, хорошо.
Так. Ну, то, что мне не нравится в Децелсе, в Солкнайте, то, что здесь такие прям, ну, очень коротенькие уровни. Сделали бы в 2 раза больше уровней, было бы прям офигенно. На! Уйди! Иди нафиг! Ты чё? О, ты чё? Ты чё, крепкий? С 2 ударов нужно дробовику. Сейчас смотри, прикол. Подходи. Ой, ща. Во, классно. Лайфхаки. Бум! Бум! На! О, ща комбо! На! 2 сразу. На! Чё, на, тоже. Я сейчас вас всех тут отпинаю, неудачники. На, чё, приятно? Приятно? Дробью в лицо. Моя... Это... Я забыл, как это питомец называется, вот этот мечок. Но это тоже из Децелса. Я забыл. Короче, да. Я забыл. Как полезно. Спасибо. Что это, ну-ка? Мне даже на него не хватает. Бля, рыба 8 урона и 3 тратит. А у меня есть палка на 7 урона, но она 0 тратит. Как бы... Причем зачем это делать? Что-нибудь есть, что это? Это статуя? Нет, спасибо, не хочу. Мне не надо. Опа, коробочка. Сейчас как? Освобожу. На! Бум! Бум! На нафиг. Ай-яй-яй-яй-яй. Так, сейчас отхилюсь. На! 2 уничтожил сразу. 3 даже. Сейчас. Бум. Вот так. Кто это? Кто это? Кто это? Я не вижу. Белая лошадь. Дракон. Что? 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 О! Я застрял в текстурах. Ребята, это баг. Я нашел баг. Или он был? Вообще неудобно. Я уже так... Я сейчас так обосрался реально, то что я тут застряну. На! На! Лошадь, сорян, но мой пинок лучше тебя. На! Просто со всей дури. Вот это у него способность просто. На! Козел. На! Урод. На! Умрите, козлы. Еще, наверное, с друзья. Ай! Одна защитка осталась. Бум! Как же мне нравится этот дробовик, этот персонаж, эта способность. Господи. Просто офигенно. Я, кстати, начал вот снова играть в Soul Knight, потому что я видел то, что там добавили вроде бы обнову про вот этого вот чувака. О, вот это имба, вот это имба. С побежденных врагов могут сферы... О! Постреляем по монстрам. В натуре! А это, кстати, мой персонаж. Это, кстати, реально мой персонаж. Ну, он у меня такой скин, но я активировал этот шприц с душами, и я из вот этого вот зелененького превратился в безликого. Ну, или как его там называют. Из Децелса, короче, челик. Ладно, давай постреляем на туда. О, на! Просто, ах ты тварь! Мочи его! Мочи их, его. Сейчас как, на! Просто, сейчас как, блин, дай мне кого-нибудь пнуть. На! Да бы, ах ты, господи, вот эти вот уроды меня бесят. Ну, меня все здесь бесят, кроме этого зеленого, ну ладно. Чё, ну-ка, что, сундук. О, а ты можешь это забрать? Как ему дать? Я не помню. Я не помню, как ему дать. Что оно вообще? А, ну так делать, да? Смотри. Вот, бери. Как тебе взять? Как тебе дать? Бля, как тебе дать? Смотри. Там пушка лежит. Я, наверное, совсем нуб. Но я помню то, что они брали пушки всякие. Вот эти вот наемники. Но он тоже уже может брать. А как ему дать?
Короче, ладно, я не понял нифига, но пошел я нафиг, короче, да. Оно, кстати, то берет, то они берут, то не берут. Вообще как-то странно. На, урод. Сейчас. О, здорово. На. Дай мне. На. Просто какая же у него офигенная способность. Я это много раз буду повторять. То, что какая же у него классная способность, пинок ногой. О, здорово, урод, я тебя знаю, козел. Мой напорник. Он остался там. Ну, блин, вообще не круто. На, это все вы виноваты по любасу. На, давай, попади. Как классно их пинать, конечно. Просто отрикошетила об стенку. Сейчас как дам тебе. На. Приятно. На. Так, сейчас. Ну все, я залут. О, сейчас прикол. Бум. Ой, сейчас. О, щищ. Мандаш. Бум. Вот. Взорвалась бочка. На. Это что, с одного удара уже не умер? На. Кто-то уже с одного удара от моего пинка не умирает. Это плохо на самом деле. Что это? Чё? А за... Чего? Какая-то вода, какой-то... Чё, стой. Я думаю... А чё оно так сильно взорвалось? Я здесь же стоял и... Ай, больно, блин, ладно. Блин, одно сердечко просрало. Классно. На! Сейчас уничтожу. О, нет, убегай. На! Ах ты ж уродина. На! Твоих. Просто одним ударом. На! Вот так вот. На! Ты думал, я за тобой не приду? Я за тобой приду. На! Вот босс. Сейчас босса будем пинать, ребята. Офигенно будет. Так, что здесь в сундучке? Сейчас, извините. Ухо чешется. Так вот. Что это? Чоко, ну. Что это? Ну-ка, что это? Просто по фану. Что это? О! Подожди, сколько? 5 урона. А это 5 за вот эту вот очередь? Или это 5 за каждую стрелу? Ладно, давайте возьмем. Надеюсь, что 5 урона за каждую стрелу тогда. Тогда будет круче. Кто это? Это у нас макака тупая. На. Чё он такой лох? Вали отсюда. На. А чё? Я его... Ах ты ж тварь. Уйди. Ах ты ж... У меня сейчас хпшки закончатся. Уйди от меня. Уйди. Так, ща. Так, снежки. На. Да блин, ты задавал, почему... А, лох промазал своими ледяными штуками. Нет! Я сейчас сдохну. Нет, я не сдохну. Да блин. Заморозило. О, что это? Прыжок. Это походу на этого. На вот этого, на вот этого челика. Сундук. 0 от 10 до 10. А что за бред? Ну-ка. Фигак. Прикольно. А так, как я понял, да. Капец, 3 сердечка мне оставил. Вот урод. Не, чекануху возьму. Поприкольнее она что-то. Чекануху. Буду ее так называть. О, чай попил. Так, что это? О, это тоже имба. Однозначно видео. Так, тут будут либо скелеты, либо тыквы, либо рыцари. С оружием. Это плохо. Давайте попробуем чеканухой. А, ну да, как же я говорил. Как я и говорил, точнее, скелеты. На. Кстати, они лохи. Ну да, конечно, сука, лохи. У меня уже 2 хп. Конечно, лохи. Блядь, сдохни, козел. На! Ах ты ж тварь.
Уйдите от меня! Жесть! Меня просто уничтожили. Меня уничтожили. Как неудачника. Ну, я достижение выполнил, хорошо. Ну ладно, это был 338. К сожалению, к счастью, видео подходит к концу. Кстати, я за вот этого вот придурка играю зеленого. И, короче, пофиг. И пока, да, наверное, да. Да.